Госдума ратифицировала соглашение о строительстве в Таджикистане школы для одаренных детей. Причем здесь Госдума, спросите вы? Да при том, что этот проект будет осуществлен на наши деньги. Подразумевается, что через такой образовательный центр Россия будет распространять свое влияние и нужные нарративы на таджикских мальчишек и девчонок, а также их родителей, мягкая сила и все такое. Но как все устроено на самом деле? Об этом мы поговорим в нашем выпуске. Учредителями нового центра выступают наше профильное министерство и Министерство образования и науки Таджикистана, а также Русский образовательный фонд «Талант и успех». Ратификацию соглашения с Таджикистаном сразу же поддержал депутат Константин Затулин. Можно сказать, что это его профильная тема. Парламентарий является первым зампредом Комитета Госдумы по делам СНГ, евразийской интеграции и связям с соотечественниками, членом правительственных комиссий по миграционной политике и директором Института диаспоры и интеграции. Он заявил, что открытие нового центра должно стать первым шагом к возрождению русских школ в Средней Азии и усилению влияния России в этом регионе. Строим и построили уже в Таджикистане, в Киргизии, будем строить в Узбекистане и так далее, в тех странах, которые хотят сохранять русский язык, отметил депутат. Ну, казалось бы, хорошее дело. Но есть вещи, которые настораживают сходу. И первое – это стоимость проекта – 4 миллиарда рублей. На такие деньги можно небольшой космодром построить. Если, конечно, будет строгий контроль целевого использования средств. У нас с этим, сами знаете. Но это еще не все. На содержание учебного заведения планируется выделять средства в размере 800 миллионов рублей в год. А это ведь деньги из наших налогов. Теперь об одаренных детях Таджикистана наверняка такие есть. Правда, не ясно, в какой области знаний и каковы будут критерии отбора в супершколу. На этот счет закрадываются некоторые подозрения, и все, наверное, понимают, какие. Наконец, непонятно, от чего наше влияние должно распространяться исключительно на одаренных детей. Может быть, на эти щедрые деньги построить не одну, а 10 школ, где будут обучаться разные дети, а не только привилегированные. Но на этом вопросы не заканчиваются. Депутат Государственной Думы, доктор исторических наук Михаил Матвеев во время обсуждения вопроса о строительстве 4-миллиардной школы попросил коллег задуматься, на что же мы выделяем такие деньги. Почитав курс истории таджикского народа, который преподается в российско-таджикских школах, в частности, в школе имени Ломоносова в городе Бахтар, я увидел, что присоединение к Российской империи там характеризуется в терминах «нашествие», «оккупация», «колонизация». То же самое написано о периоде нахождения в Советском Союзе. Немножко странно за российские деньги продвигать антироссийские нарративы в школах, которые позиционируются как форпосты дружбы, с удивлением произнес депутат. Ему оппонировал директор Института диаспоры и интеграции Константин Затулин. Он настаивал на том, что следует скорее выделить 4 миллиарда и таким образом продолжить сохранять наше влияние на молодое поколение среднеазиатских государств. Впрочем, Затулин тоже озабочен трактовками истории, которые излагаются повсеместно в национальных версиях, не такими, как нам бы хотелось. Здесь сразу же нужно отметить, что речь идет об откровенной русофобской фальсификации истории, а не просто потому, что нам бы хотелось по-другому. Далее депутат Затулин напомнил о той миссии, которую приняла на себя Россия, добиваться того, чтобы эти государства жили с нами в согласии, и упрекнул тех, кто устал продвигать российское влияние вовне. И вот ведь, что интересно, Константину Затулину сложно возразить по существу. В глобальном смысле, говоря о миссии России, о необходимости сохранять наше влияние, он прав. Но он не услышал или не захотел услышать конкретные вещи. Смысл их состоит в следующем: подождите бросать 4 миллиарда рублей на новый учебный центр, пока не разберемся со всей системой преподавания в таджикских школах и их ложной трактовки исторических отношений Российской империи и Советского Союза со Средней Азией. Где гарантия, что мы не вбухаем огромные деньги в новую антироссийскую машину? Как видите, миссия вещь довольно абстрактная, а сумма в 4 миллиарда рублей весьма конкретная. А поскольку депутат Михаил Матвеев оперировал в своем выступлении аргументами конкретными, то трудно не согласиться с его опасениями и тревогой по поводу выделяемой космической суммы на таджикских вундеркиндов. Прежде чем швыряться такими деньгами, следовало бы в комплексе рассмотреть содержание школьной программы, предметов и практику преподавания в учебном центре одаренных таджиков. Хотелось бы, чтобы педагоги были исключительно нашими, так же, как и учебники и весь методический материал. Школа должна быть пропитана русским духом, русскими смыслами, русским мировоззрением. Здесь должна царить любовь по отношению к России и русским.
А в противном случае непонятно вообще, за что мы платим такие деньги. Уж миссия, так миссия, влияние, так влияние. А теперь давайте посмотрим, что там у них в учебниках. Самый яркий пример – это появление в Узбекистане учебников по истории, написанных на русском языке, которые продвигают колониальные нарративы. Из них дети узнают, что Петр I хотел захватить наш край, чтобы выкачивать оттуда полезные ресурсы. Что Российская империя якобы установила колониальный режим, попирая узбекское достоинство и обычаи. Что узбекские национальные герои сражались против Российской империи, и это была национально-освободительная война, которая якобы отражала волю всего народа. Что потом пришли злые коммунисты и стало еще хуже. Еще хуже – это строительство домов, дорог, школ, больниц, заводов и повсеместное просвещение неграмотного населения. И теперь уже национально-освободительная война началась против Советского Союза. В общем, стандартный антиколониальный набор тезисов из методичек, плодящих ненависть к русским. И все это можно было бы списать на вездесущих западных партнеров. Вот только преподавание в русских школах по этим учебникам осуществляется с одобрения России и с привлечением русских учителей. И сама учебная программа составлена по образовательным стандартам России, адаптированным для Таджикистана. Текст колониального учебника, к слову, выложен открыто на сайте русской школы в таджикском городе Бахтар, которая была открыта в 2022 году. В честь открытия тогда была устроена видеоконференция между двумя странами, в которой приняла участие и наша правительственная делегация. То есть получается, что за русские деньги в Средней Азии преподается история о русских оккупантах и колонизаторах, чтобы потом ненавидящие нас люди массово ехали работать в Россию. Примечательно и то, что проект по строительству образовательного центра в Таджикистане поддержал именно Затулин, который считается главным миграционным лоббистом в Госдуме. Парламентарий ранее выступал против некоторых инициатив по ужесточению антимиграционного законодательства. Вот его слова. «Давайте еще крепостное право введем для мигрантов. Мы не единственные на планете и должны быть заинтересованы в том, чтобы к нам относились хорошо в ближнем зарубежье. Такие инициативы ничего, кроме отторжения России, не вызовут», — говорил он. Затулин также заявлял, что выступающие против засилья мигрантов политики и общественники сгущают краски. По его словам, цифры, которые приводят противники массовой миграции, неверные. Идти на поводу у тех, кто хочет преградить мигрантам дорогу, неправильно. Надо их, имея в виду мигрантов, воспитывать, готовить и не превращать все в мигрантофобию, утверждал политик. То, что мигрантофобия появилась не на пустом месте, в расчет не берется. С проблемами, которые возникают в криминальной среде, в экономике, в социальной сфере, с проникновением в Россию ваххабизма. По всей видимости, нам всем надо смириться, пока не будет воспитано новое поколение якобы правильных мигрантов. Тем временем ситуация в миграционной сфере становится все хуже. Выходцы из Средней Азии и Закавказья продолжают массово прибывать в страну, создавая диаспоры и начиная доминировать над местным населением. По приблизительным данным, на сегодняшний день их насчитывается уже более 10 миллионов, это вдвое больше, чем официальная численность населения Петербурга. Вместе с этим мощное влияние диаспор на органы власти в регионах только усиливается. Например, в Орске на днях отметили День независимости Таджикистана от России, разумеется. Сообщение о приуроченном к празднику футбольном турнире появилось на официальной странице администрации города. Напутствовал участников турнира руководитель местной таджикской национально-культурной автономии. И независимость – это от страны, которую таджикистанские учебники обвиняют во всех смертных грехах, называя колонизатором и оккупантом. Вообразите, история гласит, что Таджикистан отпраздновал свою независимость от России, а тут такой обратный культурный обмен. Нужно отметить, что данное мероприятие вызвало шквал негатива, недовольны были и местные жители, и крупные блогеры. Ведь сомнение вызывает сама независимость Таджикистана, бюджет которого наполовину состоит из отчислений мигрантов из России. Правда, в самом Таджикистане об этом говорить публично нельзя, негласный запрет. Но это, конечно, мелочи, не стоит обращать внимания. А что насчет всего этого думаете вы, уважаемые зрители? Делитесь своим мнением в комментариях и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Всем добра, всем пока!